Коротше, всім привіт, це влог з Києва. Починаємо ми з другого дня, тому що перший день ми е, взагалі щось забули знімати і не хотіли, ми просто віддихали з Андріаною, Ми тут в готелі, ну, коротше, тут бардак, зараз будемо братися. І наш гастрономічний тур продовжується, тому що ми сюди приїхали. Таке відчуття, що ми приїхали сюди тільки пожрати, так? Вчора ми були в в бургері, сьогодні йдемо зараз... їсти хінкалі у 11 транат, скільки там так. зараз. От. А після цього ми їдемо в... на випускний до клієнтки Андріани. Тому вже зніму щось звідти. Ребята, він не може сняти вам влог. а не в Все. Загалі, Добре. І да. так, відпускаємо. Ми вчора приїхали в Київ, були в Холібургері вже, в неубарі, де ми ще були. Курила кальян. Короче, і макро, да, а, кальян локаліа? Короче, да, ми відпочивали дуже багато. А ще в міністерстві було? Да, ну, відпочивали дуже багато, таке відчуття, що ми приїхали просто поїжрати. Я може ставлюся до все, що ми все, до ми були. А, вот. Да, зараз ми прийшли. Опять же, опять же, опять же приштухінкали. Оскільки у У 12 дня. Ну, це ще нормально. Так, да, тому е, зараз ми йдемо на випускний клієнтки Андріани. І там будемо теж знімати нам влог. Все, ми, ми тепер точно блогери, ютубери, ми завжди ми, ми, ми будемо знімати. Ми заказали тут от, на грузинському, ми тут написано, бачите, це з груш обзорчик. І це значить лимонад у нас. Грузинський лимонад, з андукелі. 1914 року. така дуже гарна пляшка, я бы даже себе забрала дома. Дуже гарна пляшка. Вот. Все, давайте Пока. Я уже наебашу суп харчо. Андрюх. Андрюш. Це що таке? Я тебе знімаю що таке. Для влога ж нашого, ні? Що ми чекаємо далі? хінкалі Вона ще така бо ти не поїла, да? Да. Нішу, не нашу. Ой, хачупури. Ну, все. Все? Взагалі м'ятіна, блядь. <свист> я просто уже не <свист> <свист> Так, дивіться, що ми купили. Ну, я, ми зайшли в ЦУМ. Я взагалі заходила за, за цим, за кремом для рук, але ми купили такі дві мініатюрки. Це. бренд вот такие, вот такие, вот такие бренд. И Коли я купила вот такие The Mask, mm -hmm. а себе купила Boys Imperial, это а-ля, как, можешь меня снимать? Как uh, ганимеды, вот. И еще нам дали миниатюрки, и теперь мы mm -hmm. файно пахнем. И что вот. я тебе купил? И Коля мне купил окуляры. Вот. Ты рада? Да, я очень рада. Смотрите, мы пришли уже на выпускной Квики. У нас э, дорогой Николай. Не, брат, заставили работать Ага. Uh -huh. вот. <свят> за 500 гривен. Вот такая вот работа продюсера. Была. За 500 гривен нихуя решил Не зажигалки, нихуя тут не робили. <свят> Сука. Ветер в харю, я хуярю. Да. Короче, вот так вот. Так что, не хочете быть, как я, лохом, не, не делайте. Не работайте с продюсером. Да. Если вы не хотите, не хотите покупать квартиры, да. не работайте. Ну все, мы вернемся к тебе. Да, через два часа. Пока. Давай. Ребята, мы вернулись. И у нас получается... Скажи секрет успеха. У кого мне Вот я пробовал, пробовал, бачите? И все. И все. И Ну ты красо... красавец да, вообще. конечно. Поделись эмоциями. Только что у меня уже спрашивали, какие у меня эмоции. эмоции... Не, ну просто не знаю на что. <laughs> эмоции вообще классные, то есть по факту. Ну Ми класні віки, да? Ну, класні речі, выпускные и так далі. На погоду ми вплинути ніяк не можемо. Нажати. Але ну шушлычок. Подивіться, погода? Да. Вітер був, ще жоще був. Я короче, весь говні вже, в Ну, Коротше, нормальні шушличні. Треба якось на ремонт квартири заробляти. Шушить буду до сюди. Мої емоції такі, що е, я прям сиділа, тільки що зараз Аліна там м, власниця левіті робить лекцію. І я е, так сиділа, слухала і я думаю, боже, які ж ми класні речі все-таки створюємо. Ну, якщо люди до нас приходять після навчання на платний випускний, якщо ми збираємо таких класних спікерів, навіть нам погода не поміха, да Вот, і о, прям таке знаєте чувство гордості і за ліку, і за себе, і за все, що ми робимо. Так что мне даже подобается, хотя на самом деле холодно. Вот. И типа они как, ну, короче. Ну, давай, говори. Все, уже, так сказать. Уже нас собирали на ремонт. Да, почти еще чуть-чуть. Ой, ну вкусно пахнет, кстати. Очень. Да, да. да очень вкусно. Ну, если что, если я спорчу мясо, голова там всегда я. Да? <laughs> вкусно пахнет. так, э, мы уже закончили. Да, мы уже закончили выпускной едем так сейчас я переведи чувствует а -а -а. вайп. чувствует вайп? тут у меня дорогая моя векусечка так, полина дай газ газа газанит! давай газа давай газа нет аккуратно Не, ну будет очень классно. Дорогой будет. Ладно. Так, ну все. В принципе, мы сейчас сидим есть, спілкуватися и... И отдыхать. Да, и отдыхать. Короче, вот такие вот собачий кайф получается. Вот такая тема. Это мне рассказывала наша учительница по географии. Снимай блог. Это было еще очень вкусно. Дай попробовать. Фильмени чисто. Да, ходишь возьми. Вкусненько, фильменки, да? Режу доски, посмотрю, может тут где-то поблизости есть. Подожди, мы хуярим и Так, смотрим, смотрим. Ну да, там есть какое-то внизу, там чуть пониже. Короче... Короче, да. Ладно, блядь. Так читайте. Давай. Сегодня у нас третий день в Киеве. Мы едем на Колину квартиру. Вот. Потом мы будем ехать завтракать. Мы будем ехать завтракать с Лерчиком. И потом у нас будет еще одна встреча с моей ученицей Кариной. И я думаю, что Блин, посмотрите, какая охуенная. Мы пришли на квартиру Коли. Смотрите. Oh. Я тут хочу жить. Сейчас зайдем внутрь. И я прям покажу. Так. вот Смотрите, какое огромное. Типа в Нью-Йорке. Смотрите, мы зашли. Тут такой дворик красивенький. Блин, мне очень нравится. Идем, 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 идем. идем, О, тут даже для меня горка есть. Блин, тоже, тоже горка. Вау, просто вау. Тут даже кафешка есть. Блять, я как из приехала. Тут я солярий. Тут есть кафешечка. И тут есть продукты. Салон, наверное, тут еще я. Заходим, заходим, заходим. Но я не буду вам показывать, куда мы заходим. вот лифт.

Вот наша дверь. Мы заходим. Тут у нас что будет, шкаф. Не, ну тут коридор, прихожая. Ага. А тут у нас уже плитка стоит на душевую. Вот такая красивая плитка. Идем дальше. Тут у нас будет кухня. Тут у нас балкончик. И смотрите, какая огромная спальня. И вот там будет гардероб. Вау, так. Розкажи, як тобі оце на вохне? Дуже-дуже класно. Я прям так, е, знаєш, я би тут прям жила, бо це 100%. Плюс мені подобається, що тут так як будто простори, хоча угу. тут не, не прям багато квадратів, але тут прям простора, і мені це дуже сильно подобається. І класно, що там дуже величезна спальня. Угу. От того ой, мені дуже подобається. В чем секрет успеха? Не знаю, я в ремонт делаю, просто я работаю. Вау, просто вау. А можно тут кабинетик сделать? Ты хочешь, мы Все для тебя... Мы приехали в Намилаку завтракать с Лерой. Вот. И сейчас... Боже, как же тут красиво. Блин, бал. Мы пришли. Тут так красиво, просто бал. Мы пьем водочку. Да. Вот, это не водичка. Смотрите, какая красота. Ну, блядь, куда ты лезешь? С пельмешком. Дай пельменю. Выпасть. Тебе давай привет. Ты ну ты серьезно? Ну да, брат. Mm -hmm. <реклама> <это. реклама> Ложка, конечно, такая. Все просто пиздец. Я пельмени. Я по перчатки попробую. Я не дам <реклама> пельмени. 你干？你不、嗯啊、能吃。嗯、这个没事。那都买，都买。 Ахуенно, охуенный прикол что оно вообще не горячее. То есть оно типа такое прям идеально для того, чтобы... Нет, так вкусно. Ну, Давай. Я вообще ценитель дуже мало. это Лерка пришла к нам. А, кто не знает, просто скажу за нее, это продюсер Волошина. Все как. Блин, спасибо большое. Посмотрите, что она мне подарила. Сейчас я. Ты конечно. Короче, ладно, потом покажем. Скажи, как пахнет, сразу очень хочется. Ну, такой ванильный, да, или что-то такое? Ну, так, типа круассан какой? Как? Масляный. Масляный, да. Мы сидим 2 часа утра, 2 часа дня. Мы уже по поели, вы видели. Сейчас мы едим вот такие вот десертики. И, конечно, мы пьем. Вот, смотрите, как кастрюля просто. Очень вкусно. Лер, тебе вкусно? Не очень вкусно. Супер. Оно такое прикольное вообще. Как, э, ну тут же пюре этой, клубники, нет? И шампанское. Да, просто вау. Господи, занимайтесь инфобизом. Мы едем к ученице, к моей Карине. И сейчас я уже прям немного подустала. Вот прям я чувствую, что уже эти три дня все, типа, мне надо домой отдыхать а от отдыха. Вот. И сейчас мы идем на пол четвертого с Кариной, а потом мы с Лерой, с которой мы только что виделись на Милаке, мы пойдем на картинг. Прикиньте, вот, очень классно. И наснимали кучу контента. Но мы не отсняли, мне рилсы. Поэтому буду снимать это все уже дома. И едем, короче. Ужасно, я не люблю такую погоду, я в такую погоду очень устаю, и мне очень тяжело не то, что там работать, а вообще жить. Это такая, вы знаете, пох похмура погода. Вот. Вот так вот. Мы приехали в нам, к дорогому Эктору, но что-то Эктор загнул цены, блядь. Для кого он это делает? Нет, актер не загнул, он типа молодец, нормально по стратегии все делает, но есть вообще не нет, реально. Ну да. Какая-то трава, какая-то, короче. Да. Лучше к да. вы к Володе пошли или к Оле Мартиновской. Ладно, короче, мы сидим, я сейчас вам покажу, с кем я встретилась. Hello. Мы встретились с Кариной. Кто Если ее вы помнит? знаете, кто это... Ну, я думаю, вы помните ее. А Карина у меня училась на какой академии? Третьей. И пришла ко мне после академии еще на личную работу. И сейчас она настолько крутая, что может себе позволить. Накормить да. нас. Да, в вот этого с, с этим вот челом. Да, да, да. И типа она нам ставит Ну да. Расскажи, сколько у тебя девушка такая, которая за 100 евро, за сколько купила? За 500? Да, за 650 получается. И там чуть скидочка. Тяжелее. Вот, за 650 долларов уже в продажу. И будем еще сейчас думать, что бы еще нам сделать. Вот. Пью колочку и хуею сцену Эктора. Вот. Думаю, что... А Коля перелистывает меню уже 300 три, раз <свят> в надежде, что тут появится бургер. Видишь, что-то что типа подешевеет, да? <свят> вот, поэтому наде... я думаю, что я вам еще сниму сейчас тут в нами. Но а, вообще, возможно, я не сниму, потому что у нас тут работа. Посмотрите, какая тут красивая люстра. Я такую себе хочу домой. Давай поставим такую на квартиру. Фу, мы уже, конечно, конкретно подзаебались, да? И сейчас мы идем еще на картинг. Уже остальные на третий день. Мы идем на картинг, еще там на зустріч одну и все. И пока и, и, все. И, и, идем в наш обратный Мухосранск. Так, мы... Суббота. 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 Ну, ты мы... готова? Ну, да? Мы пришли в комнату Жахи. И и пилаю, да, вот так, ну короче, мы вышли. Не Что страшно. скажешь? Ну, такое, с 10 на сколько? Не страшно. Запуск без проджекта Ну, где-то на 1, на 2, да. Да, два-три может быть. Когда только заходишь, ты шарахаешься. Да, а так в целом не страшно. Зайшло наше путешествие танцує. Да. Класно, що ми їдемо в повністю виконаний. Да. Займаючись поїздом. Да. Взяли свою поїзд і вже завтра будемо. Побудувати. Насправді, так, да, дуже класно. Я, я думаю, що цей влог вийшли просто капець таким крутим, насищеним, яким ну, дуже живим, мені так здається, тому що. Ми прям показували все. Звісно, мало що знімали. Ну, там бували моменти, які не знімали, а просто старалися проживати это в моменті, Да. Yeah. Но все одно, все, что мы, Все, де ми були, там ви цей побачите. Ось, тому... Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, напишіть коментарі. Якщо вам понравилось, можете зробити репост в сторінці або міти. Ми будемо вам сильно сильно вдячні. Да, так что так. Всем дуже дякую, всем пока. Всем на добра,